Bomb Rush Cyberpunk – игра, которая разделила сообщество на два лагеря. С одной стороны, это многочисленные восторженные фанаты, превозносящие ее как достойного наследника легендарных Jet Set Radio и Jet Set Radio Future, с другой стороны, скептики, утверждающие, что за блестящей оберткой скрывается одно лишь разочарование. Кто прав? Давайте разбираться вместе. Я Воронокин, и сегодня мы подробно изучим Bomb Rush Cyberpunk. Выясним, соответствует ли игра громким заявлениям разработчиков и восторженным отзывам в Steam, или же критики правы, и это очередной провал в попытке возродить культовую франшизу. Bomb Rush Cyberpunk — это название команды, которой предстоит подняться до вершины и разобраться во всех злодеяниях местных злодеев. Главный герой был в прошлом крутым парнем, можно сказать, одним из 3 королей, что контролировали улицы. Затем началась борьба за власть, и сильнейший из тройки погиб при загадочных обстоятельствах. Главный герой лишился своей головы и стал полукиборгом, а остался в полном здравии лишь один из 3. Это и есть главный антагонист истории, он же и лишил нашего героя головы. Сюжет в дальнейшем и будет строиться вокруг этого. Главному герою присандалили кибербашню, дали новое имя — Ред, но он все равно скучает по своей родной голове и решает ее вернуть вместе со своими собандийцами. В то же время они будут пытаться разобраться в том, что же произошло между 3 сильнейшими персонами улиц. Сюжет, надо отдать должное, с неожиданными поворотами и довольно долго держит интригу. Bomb Rush Cyberpunk называют идейным или духовным наследником серии Jet Set Radio. Так ли это? Давайте разбираться. Идея игры, если упростить детали, схожа со своими предшественниками. Нужно победить злодеев и завоевать контроль над улицами, развивая при этом свою банду. Но сделано это с излишней жестокостью. Jet Set Radio была более миролюбивой игрой. Там не было рукопашных схваток как таковых, тем более столь нелепо реализованных, да и головы с плеч ни у кого не летели. Если во главе идей Jet Set Radio была любовь, свобода творчества и самовыражения, где даже у граффити была душа, то в Bomb Rush Cyberpunk данная часть была утеряна. Граффити нужны лишь для поднятия репутации и завоевания территорий. Больше никаких других смыслов за этим делом не стоит. И, к сожалению, трек Хидеки Наганумы The Concept of Love никто из Team Reptile так и не понял. Как и в Jet Set Radio, каждый член банды является игровым персонажем, но в отличие от Jet Set Radio, каждый персонаж обладает своим видом транспорта. Кто-то гоняет на роликах, кто-то предпочитает BMX, кто-то предпочитает скейты. Правда, создается такое впечатление, что в Bomb Rush Cyberpunk основным средством передвижения изначально в игре были именно роликовые коньки, так как глобально геймплей на разных средствах передвижения ничем не отличается от роликов, кроме анимации. Это заметно в некоторых моментах, которые разработчики не продумали. Например, когда в полете у персонажей пропадает велосипед при использовании реактивного ранца, или в моменты, когда персонаж рисует граффити в прыжке. Транспорт пропадает, а потом вновь появляется из воздуха. В игре имеется мобильный телефон, на котором отображается миникарта. Можно поменять песни, посмотреть схемы рисования граффити, почитать сообщения от своих хоумисов, сделать фоточки, а затем посмотреть их в галерее. Здесь схожесть напрашивается с последними играми серии GTA и Легенды о Зельде. Данный пункт также занесу в плюсы игры. Многие игровые моменты обыграны с помощью смартфона, и реализовано это довольно хорошо. В том числе из плюсов могу отметить камеру и управление. Здесь все это вобрало в себя лучшие элементы от Jet Set Radio Future, и управлять персонажами одно удовольствие. Платформинг сделан не хуже, и играется все очень просто. То есть сами механики реализованы прекрасно, но всю динамику портят локации. Локации здесь, как и многое другое, во многом позаимствованы у Jet Set Radio Future. Сами посмотрите. Местность стала больше в масштабах, но заполненность этих локаций оставляет желать лучшего.
В первую очередь из-за поверхностей, с которыми можно взаимодействовать. Их недостаточно для масштаба локаций, и именно из-за этого динамика игры значительно проседает. Да и в целом такое ощущение, что на карту просто насыпали объектов и пешеходов для галочки, лишь бы было заполнено. Боевая система в Bomb Rush Cyberpunk и вовсе просто ужасна. Даже игры с Nintendo 64 или PlayStation 1 были куда более изобретательны в данном плане. Полиция бежит на тебя толпой и потом разлетаются от ударов на сотни метров, словно ты находишься в индийском кинофильме. А нужна ли тут она вообще, эта боевка? Что изменилось бы в игре, если бы мы не били морды, а просто разукрашивали бы их, как это было сделано в Jet Set Radio? Про бои за территории с другими командами тоже стоит сказать пару слов. Все делается максимально просто, даже не так важны сами трюки, сколько их множители, для чего нужно просто вовремя поворачивать при скольжении и бегать по стенам по возможности. А вот бои с боссами и галлюцинации главного героя реализованы куда более интересно. Если механики боссов очень просты, но хоть немного интересно реализованы, то внезапные приступы Реда сделаны на совесть. Это отдельные уровни, где нужно пробраться сквозь все препятствия, чтобы нарисовать граффити и получить отрывок из своих воспоминаний. Данные элементы хорошо дополняют сюжет и немного добавляют в динамике игре. Музыка полностью не соответствует локациям по динамике. Качество же самих треков в целом неплохое, но это не уровень Jet Set Radio. Некоторые композиции звучат даже хуже, чем бесплатная музыка YouTube без авторских прав. Саундтрек состоит из 32 композиций, примерно как и в Jet Set Radio, но понравилось мне всего треков 10 от силы, и то с большой натяжкой. 3 из них от композитора Jet Set Radio Хидеки Наганума. Вот в целом и оценка 10 из 32. Понимаю, что бюджета на Миха Хатори или на голливудского продюсера Ричарда Жака у Team Reptile не хватило, но хотя бы свести в один сет с нормальными переходами можно было. Да и взять хорошие треки, что фанаты предлагали самостоятельно, или договориться об использовании с авторами многих композиций, которые крутят на фанатском сайте jetsetradio.live, никто не запрещал. А за что конкретно Дион так не взлюбил рок-музыку как жанр, что решил не добавлять ее в игру, для меня остается большим вопросом. Все это, конечно, вкусовщина, но мне больше нечего сказать. Я лишь повторюсь еще раз. Данная часть игры лично для меня является большим разочарованием. В данном пункте я выскажу тоже свое личное мнение, и я считаю, что разработчики из Team Reptile пошли на хитрость, как это сделала Sega в свое время. Они объявили конкурс на лучшие граффити, но по моему субъективному мнению это им не помогло, так как я считаю, что в Jet Set Radio и Jet Set Radio Future есть куда более интересные идеи. Разработчикам Bomb Rush Cyberpunk даже не пришлось тратить время на поиски граффити художников. А насколько это экономит финансы, я вообще молчу. Аж на 3 трека Хидеки Наганумы хватило. При рисовании граффити во время гриндов возникающая мини-игра выбивает из общего ритма. То есть ты разогнался, проходишь относительно сложный момент, бац, и мини-игра с граффити, и ты уже вылетел из общей динамики по завершению рисования. Также игра может подрубать заставки в неподходящее время после тех же граффити, что также негативно сказывается на динамике игры. Но при этом само рисование граффити сделано оригинально. Находя на уровнях новые граффити, ты обучаешься новым графическим ключам или комбинациям для рисования. Каждая граффити имеет свою уникальную схему рисования, и это большой плюс. Новый пункт разбора, новый провал. Цветовая гамма на 100% ужасна. Цвета не гармонируют между собой, преобладают пастельные тона, много серости, блеклости. Все такое бледно-желто-зеленое. Нет единой композиции в картинке и слишком много повторяющихся паттернов. В итоге получается унылая мешанина. Есть такой фразеологизм «тоска зеленая». Он идеально описывает как цветовую гамму, так локации и пустоту этого мира. Коротко об остальных моментах игры. Я понимаю, что критики в данном обзоре уже прозвучало достаточно, но не озвучить следующие пункты тоже нельзя. Повторяется все не только в визуальном плане, но и в анимациях. Анимация в Bomb Rush Cyberpunk одни на всех. Движения победившей команды идентичны, а танцы, какого бы персонажа ты ни выбрал, они будут делать одни и те же танцевальные связки.
Нет ощущения какой-либо прогрессии, кроме декоративных элементов вроде танцев. Да, танцы тут практически ни на что не влияют, как бы Дион Костер не отплясывал. Хотя, учитывая, что здесь были задействованы профессиональные танцоры, выглядит все достаточно интересно с точки зрения хореографии. Жаль, что это ничуть не влияет на геймплей. В персонажах Bomb Rush Cyberpunk сильно потеряла. Они настолько шаблонные и простые, что после прохождения игры не запоминается почти никто, кроме главного героя. Именно он меняется по мере прохождения в визуальном плане и немного раскрывается как личность благодаря сюжету, но не в способностях, характеристиках или чем-то еще. В качестве альтернативы могу предложить такое развитие персонажа. Раз уж в игре есть боевка, добавьте новые боевые приемы, например, больше боев в воздухе или прыжках, раз уж тут есть таких пару штук. Или добавить приемы боя с другими персонажами вражеских банд во время скольжений. Например, враг едет за нами, и мы можем его оттолкнуть или сбить. Также можно дать персонажу характеристики, как это было в Jet Set Radio, плюс к этому дать возможность развивать эти характеристики. Да, данного пункта и вовсе не было в оригинальной Jet Set Radio, но по мере прохождения ты открывал новых персонажей с разными характеристиками. Скорость катания, скорость рисования граффити и выносливость. То есть прогрессия все равно ощущается геймплейно. А в Bomb Rush Cyberpunk, мы такого не наблюдаем. Можно добавить замену отдельных предметов одежды после победы над боссами или бандами, которые повышают скорость катания, дают больше очков за трюки и так далее. Тогда можно и оправдать добавление кастомизации в игру. Раз уж в игру были добавлены танцы, то их можно было обыграть в виде танцевальных батлов между бандами, как часть сражений за захват территорий. В той же GTA San Andreas это было реализовано с помощью QTE скриптов, когда нужно было, например, нажимать с нужной стрелочки вовремя. Да, я понимаю, что это далеко не самый лучший способ реализовать данную механику, но это лишь одна из идей. Можно добавить в игру баллоны с краской. Не с целью их собирательства, а как игровой предмет, у которого есть свои характеристики и свойства, чтобы приблизить игрока к реальному рисованию аэрозольной эмали. Если игра изначально блеклая, то можно было сделать игру с цветом. То есть по мере прохождения цвета окружения и граффити становились бы ярче и разнообразнее, по мере вспоминания персонажем различных событий. То есть он что-то вспомнил, и вокруг все заиграло новыми красками. Это смотрелось бы интересно. Можно дать более разнообразный транспорт персонажу с кастомизацией запчастей. Сделать также игровой режим, так его и назвать – «Битвы запчастей» по мотивам идей аниме Air Gear, где ты побеждал в каком-то сражении, получал либо эмблему вражеской банды, либо что-то для них значимое, либо запчасти с их, например, роликов, скейтов или BMX-ов. Это смотрелось бы интересно и добавляло бы новых геймплейных механик. Все, что я озвучил выше, это только те моменты, что приходят в голову за первые 5 минут размышлений на тему. Они тут вовсе не обязательны. Придумать и реализовать можно столько всего нового, такой простор для фантазии, и можно было придумать столько всего, чтобы мы получили не копирку с минимальными изменениями геймплея, а эволюцию или хотя бы развитие в жанре. Про мир тоже стоит сказать пару слов. Он мне не кажется таким же живым, как это было в Jet Set Radio. Хоть большинство локаций было скопировано из Jet Set Radio Future. В плюс хочу отметить только те моменты, когда мы встречаем катающихся тиммейтов, когда в Jet Set Radio мы катались в основном в одиночку. Это такой создавало эффект одиночества. Здесь же все немножко иначе. Ну и еще, что порядком наскучивает, это дополнительные активности. Лично мне было интересно собирать только граффити, остальное ни на что не влияет. Также кастомизация транспорта и персонажей не привносит ничего нового, кроме текстур. Музыка, так как я слышал весь саундтрек, и он мне не до конца зашел, искать это совсем не хочется. Скины для транспорта или персонажей тоже искать нет смысла. У персонажей в одежде вообще меняются только цвета. Новые же рисунки доступны только для транспорта. Никто не пытался делать новые 3D-модельки новых костюмов. Из-за этого смысл в изучении мира и собирании коллекционных предметов совсем теряется. Также стоит отметить, что в игре
нет челленджа или хоть капельки каких-то сложных моментов. С одной стороны, это неплохо для такого криворукого парня вроде меня, но с другой стороны, особого удовольствия от прохождения игры ты не получаешь. Все, что остается в памяти после прохождения игры, плавность управления, как удобно было играть, но нет воспоминаний, какой был сложный босс, или как необычно, или не просто проходился какой-либо уровень. Такого опыта я, увы, не получил. А механика по раздаванию пятюнь человечкам интересна. Нужно просто проехать рядом с человечками и при этом не нарушить серию комбо. Все, в общем-то, интересно сделано. Но ради чего? Ради коллектаблс, о которых я говорил выше? Или новых персонажей, что не отличаются друг от друга ничем, кроме внешнего вида и озвучки их ахов и вздохов? Не знаю, как у кого в этом плане происходило исследование игрового мира, но меня вышеописанные моменты не замотивировали изучать каждый уголок, как это было в Jet Set Radio. Техническая реализация и распространение игры. Здесь я только хвалю разработчиков, а именно за следующие пункты. Отличная оптимизация на ПК и низкие системные требования, отсутствие DRM защиты, замедляющей игру, наличие русской локализации, за что отдельный респект, вот прям реально уважуха. За игру просят аж $40, что для данной игры я считаю многовато. Но присутствует наличие региональных цен, и у нас игра стоит в районе $15, что меняет ситуацию. Но, если честно, даже 1300 рублей не самая низкая цена. Но за наличие региональной скидки ставлю плюсик. Критических багов, мешающих прохождению или геймплею, в игре я не обнаружил. Респект за работающую игру на старте — это сейчас большая редкость. Позиционирование и оценки игроков Bomb Rush Cyberpunk в целом на высшем уровне. 98% положительных отзывов в Steam. На момент написания сценария набралось около 3500 отзывов. И это просто прекрасный показатель. А теперь я немножко расскажу про следующий момент. Почему я во всем обзоре отсылаюсь именно к гейм-директору Team Reptile Диону Костеру. В Steam было написано, что игра построена по замыслу главного разработчика. И вот как сам Дион объясняет позиционирование игры и отрабатывает возражения в плагиате в своем комплиментарном интервью. Он упоминает схожесть с легендой о Зельде, но про схожесть с Jet Set Radio он сказал следующее. Да, мы действительно едем на этой волне. Это вдохновляет. Но у нас никогда не было намерения создавать духовного преемника, ремейк или что-то в этом роде. Я не говорю, что люди должны воспринимать это таким образом. Я просто хочу понравиться аудитории и выразить свои интересы и то, что я нахожу крутым. Но это все берет свое начало из настоящего места, где я занимался катанием на коньках, граффити и танцами еще до того, как познакомился с Jet Set Radio. У меня такое чувство, что люди подсознательно понимают, что мы чувствуем то же самое. И именно поэтому так нравится наш продукт. Да, мы часто это слышим, но мы не возражаем. Воды налил во все уши. Если коротко, он ни разу не согласился с плагиатом, сказал, что они едут на волне ностальгии и часто слышат обвинения в плагиате. Но делали они новую игру, мол, основу взял из своей любви к уличной культуре еще до знакомства с Jet Set Radio. То есть мы ничего не крали, просто так чувствуем и нас за это любят. Он здесь отсылает нас к чувствам, уходя от фактов. Такие приемы активно используют в любой пропаганде, усыпляя бдительность, играя на чувствах. Что мешало признать сходство прямо? Боится юридических проблем, ну а почему тогда он не задумывался над этим в процессе разработки, когда копировал те или иные элементы Jet Set Radio? Почему он не смог выразить именно свое, что-то новое в отношении уличной культуры, граффити и так далее? Почему для этого нужно было копировать Jet Set Radio? Все просто. Он хотел срубить легких денег и заодно пополнить фан-базу лояльности новой аудитории, какая есть у игр по Jet Set Radio, и особо при этом не заморачиваться. Прекрасный ход, но было бы куда лучше и честнее по отношению к фанатам позиционировать продукт как
любовное письмо к Jet Set Radio или дань уважения студии Smilebeat, разработчикам Jet Set Radio. Но Team Reptile позиционирует Bomb Rush Cyberpunk как нечто уникальное. Но скрыть огромное количество заимствований не удастся. Вот и результат. Поэтому и прямых сравнений с серией Jet Set Radio здесь не избежать. Если рассматривать игру в вакууме, то она сама по себе не так плоха, даже хороша, но уж больно скучновато. Интересная задумка, хорошая реализация, но это все в вакууме. Для себя я выношу следующий вердикт. Bomb Rush Cyberpunk — это хорошая попытка сделать новую игру в жанре, но получилась лишь блеклая копия былого величия серии Jet Set Radio. Для уникально новой игры здесь слишком много откровенного плагиата, минимальное количество нового геймплея, куча переваренной вторичности в плане визуала и дизайна игровой вселенной. Я увидел больше новизны и самобытности в играх к схожей тематике, таких как Neon Tail, Butterflies или Hover Revolt of Gamers. Да, они все не идеальны, но каждая предлагает какой-то новый взгляд на тему идей Jet Set Radio. А для духовного наследника в Bomb Rush Cyberpunk не хватает той самой души, что делало Jet Set Radio шедевром. Нет конструктивной идеи, нет гармонии в картинке, нет сочетания разных игровых составляющих, будь то музыка и геймплей в плане динамики, или сюжет и развитие вселенной при прохождении игры. При прохождении не меняется ничего, ни мир, ни персонажи, ни главный герой, кроме визуала, ни его навыки, ни геймплей. Все доступно сразу же, и нет мотивации закончить игру, кроме интереса раскрыть ту самую интригу, которая есть в сюжете. Да, я понимаю, что у Jet Set Radio есть много недостатков, но я хочу напомнить, что 20 лет назад было меньше инструментов разработки, меньше идей и в каком-то смысле меньше возможностей для разработчиков. И более чем за 20 лет можно было придумать что-то действительно новое. Основная моя претензия к Bomb Rush Cyberpunk — это то, что идеи самовыражения и творчества сменились на излишнюю жестокость и понты. Для многих этот пункт не имеет значения, но для меня это важно. Тянули бы смысловую составляющую, я простил бы игре многие недостатки. Но тут, увы, имеем, что имеем. А также претензии к словам Диона Костера в плане позиционирования игры, ну и к музыке, где есть неплохие идеи, но реализовано это в игре не самым лучшим образом. Тем не менее, при всем вышесказанном, я отлично понимаю восторг тех, кто так долго ждал эту игру, кто с нетерпением отсчитывал дни до релиза, мечтая о новых приключениях в новой вселенной по мотивам Jet Set Radio. И я понимаю, почему отзывы настолько восторженные. Во-первых, далеко не каждый игрок ежедневно запускает оригинальный Jet Set Radio и Jet Set Radio Future. Если вы играли в данные игры лет 10-20 назад, Bomb Rush Cyberpunk действительно воспринимается по-новому. Но если вдруг вы решите пройти все 3 игры подряд, ваше мнение о Bomb Rush Cyberpunk, скорее всего, изменится в худшую сторону. Во-вторых, для многих эта игра — долгожданное неофициальное продолжение легендарной франшизы. И даже несмотря на все недостатки, Bomb Rush Cyberpunk дарит на первый взгляд то ощущение скорости и свободы, которых так не хватало фанатам, и пытается передать вайб уличной культуры. Но есть один вопросик. Стоит ли закрывать глаза на очевидные проблемы и столь очевидный плагиат только из-за ностальгии по Jet Set Radio и сравнительно небольшого бюджета компании? Ответ на данный вопрос прошу оставить в комментариях к данному обзору. Легкая схема, легкий хайп, все довольны, но надолго ли? Да, для Bomb Rush Cyberpunk уже клепают моды, заменяя игровых персонажей на другие модельки. Но если в будущем в игре не модифицируют локации и музыку, то она совсем быстро надоест. И в отличие от серии Jet Set Radio, Bomb Rush Cyberpunk — это одноразовая жвачка, которую превозносит сильное и прекрасное комьюнити, которое изголодалось по новым проектам по мотивам Jet Set Radio. Но, скорее всего, игра эта может забыться уже через год-два. В целом, могу сказать, что моддинг может изменить ситуацию. Например, модификация Bomb Rush Cyberpunk Multiplayer мод. Другой вариант — Bomb Rush Cyberpunk начнут превозносить еще больше, если Sega вдруг решит выпустить новую игру по Jet Set Radio и облажается, как это сейчас бывает с крупными корпорациями. И вот один из таких примеров, например, Матрица 4.
Лучше бы не делали никаких продолжений и оставили все как есть. Но я искренне надеюсь до сих пор, что алтхеды из Sega еще тряхнут стариной и покажут всем, как надо делать игры. И учитывая слитые кадры по мотивам Jet Set Radio весной 2023 года, смотрите в моем паблике ВКонтакте, и учитывая информацию от издательства Bloomberg 2022 года о том, что новый проект по Jet Set Radio находится в разработке, возможно, еще не все потеряно. И если вы вдруг еще не знакомы с Jet Set Radio и не понимаете, почему я так восхваляю игры, вышедшие более 20 лет назад, просто посмотрите мой обзор, посвященный данной игровой серии, и все станет на свои места. Ну а пока заткнись и ешь, моя любовь сладка. По поводу следующего видео. Следующее видео будет посвящено музыканту под псевдонимом Aphex Twin, и я постараюсь не пропадать на полгода, так что подписывайтесь во всех социальных сетях, ВК, Telegram, Дзен, и подписывайтесь на данный YouTube канал. Будет интересно.